Общая потеря фашистской киевской э, карательной хунты за 2, -е, 12 -е мая 2014 -го года. В общей сложности 650 убитых и раненых пленных. Из них 285 экстремистов, экстремистов правого сектора, в основном вошедших в состав, в состав Национальной гвардии. 120 украинских наемников, спецбатальоны Коломойского, Днепр и Азов. В Мариуполе убиты руководители наемников Коломойского, Демиденко и Береза. 90 сотрудников СБУ Украины, Сумская Альфа полностью уничтожена. Киевская, Полтавская, Тернопольская, Ивано-Франковская, Львовская, Ровенская, Винницкая, Житомирская Альфа понесли большие потери. 70 иностранных наемников, польская частная военная компания АСБС «Атага» потеряла 6 человек. Американская частная военная компания «Грейстоун» – 14 человек. Американская ЧВК «Академии» до 2009 года, известна как «Блэквота» – 50 человек. 40 военнослужащих 95-й аэромобильной Житомирской бригады, 25 сотрудников ЦРУ и ФБР, 13 убито, 12 ранено, 20 сотрудников МВД, 8 боевых вертолетов Ми-24, Ми-17, Ми-8, 1 «Хаммер», 3 гаубицы Д-30, 6 БТРов, 4 БМП. Если это такие потери не являются свидетельством, боестолкновения нашей войны, то я уже не знаю, что еще киевской хунте надо для признания нас, как воюющей стороны. Если надо им, чтобы, мы, чтобы все признали это, ну, в конце концов, мы это озвучивали, мы придем в Киев. Но когда мы придем в Киев, мы предъявим за все. Мы знаем, кому и знаем, как.